прошел целый стрим Маузера. И вместо того, чтобы сидеть смотреть телевизор, пойти с друзьями погулять на улице, я сидел, добывал эмеральды. Очень много эмеральдов. Я использовал этих несчастных жителей в своих целях. Торговал углем, железом, золотом и многим другим. А потом просто их убивал. Было очень жарко. И не от того, что я сидел добывал. А от того, что на улице 32, елки палки Открытые форточки не помогали. Я сидел, задыхался, но добывал эти несчастные эмиральды. И вот, сейчас вы увидите результат своими глазами. Но перед этим, ребят, поставьте лайк, елки палки Я заколебался добывать эти эмиральды. Я просто не представляю, как добывает их Маузер. И я, я просто очень сильно заколебался. Я вас прошу, поставьте лайк, и все мои труды будут расценены. Просто поставьте лайк. Ну а перед началом просмотра я рекомендую подписаться на канал Николаем. Парень снимает действительно годный контент. У него уйма разнообразных видео и есть даже летсплей по Майнкрафту. В общем, переходите по ссылке в описании и подписывайтесь. Приятного просмотра. Так, ребята, и вчера прошел стрим Маузера. И угадайте, что я делал. Я сидел, добывал эмеральды. Ну, как уже сказано было в начале видео, я добывал очень много эмеральдов. Но перед тем, как я буду говорить что-то далее, я хочу попросить прощения у Маузера и его зрителей за то, что я доставил на такой дискомфорт. Дело в том, что я хотел, чтобы Маузер увидел, что я бросил ему вызов, но об этом я поговорю чуть, -чуть позже. Это было глупо немного. И я писал ему сначала в личку, но он не отвечал. Ну, конечно, у него же 400 тысяч подписчиков, кому он ответит. Потом я полез в комментарий, я сгрешил, я пропиарил тебя в комментариях. Это было очень тупо, ребят, просто очень тупо, никогда так не делайте. Это будет неприятно вам и остальным, особенно вам и особенно остальным. Я пропиарил тебя только один раз, мол, скинул ссылку в описании и написал, я бросил вызов Маузеру. Да, это было очень тупо, просто очень тупо. И вот я прошу прощения, Маузер. Все равно он это не посмотрит, но я должен как-то искупить свой грех. Так, а теперь поговорим немного о вызове. Как это смотрится со стороны? Школьник бросает вызов взрослому мужику. Именно так это и выглядит со стороны, да. Как всегда, я сначала что-то сделал, а потом, через три дня, только подумал, что я сделал. Это было глупо вот, бросать ему вызов, потому что с этого я ничего не добьюсь, он просто не обратит на меня внимания. И вот поэтому это было очень глупо с моей стороны бросать ему вызов. И надеюсь, больше такого не будет. Да, надеюсь, я больше не буду придурком. Хотя нет, на это я не надеюсь. Я надеюсь, что мне в голову больше не придет такая мысль бросить кому-то вызов особенно то с моими подписчиками, которых 108. А у Маузера сколько? Правильно, 400 тысяч. Разница небольшая совсем, небольшая вообще. Ну, а я скажу вам еще больше. До меня это вот все дошло, когда я уже записал это видео. Вот сейчас я записываю видео, и только потом, через несколько часов, когда все смонтируется, все будет сделано, я уже буду готов заливать, до меня дойдет, что я сделал. То есть я уже добыл Эмиральды и все сделал. И сейчас я просто буду это вам показывать. Но знаете, это тупо. Не делайте это. Особенно не пиарьтесь хэ... пиарьте в комментариях. Вот Просто не делайте этого. Не делайте. Это очень глупая ошибка. И вот кто досмотрел до этого момента, ребят, напишите в комментариях, что вы об этой ситуации думаете. Что я школьник бросил вызов Маузеру. Как это с вашей стороны? Это нормально, ненормально. Ну, так я, наверное, уже задолбал болтать. Давайте приступим к показу моих Эмеральдиков. Вот, ребята, сколько изумрудов я добыл. Я не буду вам уже ныть, как долго их и добывал. Просто знаете, я их добывал очень долго просто очень долго. Ну и на этом я уже буду заканчивать видео. Все, что я хотел рассказал, все, что хотел показал. Так что, ребят, как всегда, с вами был Цент. Всем удачи, всем пока. Не забывайте ставить лайки и комментировать.